Привет, друзья! Наша компания Вертра по оборудованию вентиляции и кондиционирования воздуха готова предложить вам лучшие решения для создания комфортных и здоровых условий. Предлагаем вам не только оборудование, но и обеспечиваем полный сервис, консультации, установка, качественное обслуживание. Ваше помещение имеет особые требования. Мы разработаем индивидуальное решение, учитывая все ваши потребности и особенности. Только с Вертра вы выйдете на новый уровень комфорта и качества воздуха.